Так, сейчас я расскажу историю про то, как я приехал с магазина и начал резать грушу. Подожди еще. Подожди еще, не меня. Я еще просто рассказываю, что я буду рассказывать, чтобы было понятно, о чем история. Короче, да, я рассказываю историю про то, как я приехал с магазина, резал грушу и сделал из поддонов диванчик. Вот об этом история. Игра называется «Меня». Я не знаю, что получится. Давайте попробуем. Поехали. А, все, ты, ты готов, да? А? Так, значит, я э, приехал с машины, э, значит, зашел домой, э, поставил рюкзак говори слово меняй, больше, чтобы я не говорил поставил велосипед в дом вот потому что все боюсь что его украдут и я все боюсь что на нем будет ездить моя жена я все боюсь что я опять поеду в магазин и снова буду покупать продукты а денег в доме нет а денег в доме полно и я просто думаю что если я буду их тратить то они будут если я их буду накапливать то то просто их будет очень много и у меня будет полный дом денег. Ну поэтому я поставил велосипед в доме, поставил велосипед в, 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 на кухне и приготовил себе кофе, значит выпил кофе и пошел переодеваться и, и пошел и, и пошел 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 раздеваться и пошел и, и сел и никуда не пошел, думаю не буду я сегодня не пилить грушу, не делать значит этот как его диванчик, не буду я этого сегодня ничего делать. И, а, да, подумал все-таки и думаю, наверное, пора брать пилу и все-таки резать грушу. Значит, ну так я и не переодетый пошел, взял пилу и пошел. Пошел, я уже не успеваю, что я не понимаю, что менять, что менять, скажи, что менять. Значит, короче, я вот такой вот несобранный пила, тут кофе не не переодетый. Полный Я не понимаю, где груша, где где поддоны, где, где что происходит, почему велосипед на кухне стоит. Полный дом денег. Полный дом денег, в полном хаосе. Думаю, зачем мне где-то груша, черт возьми, мать. Нет. Э, зачем, э, такой думаю, а не сделать мне диван из поддонов? Я плюнул, значит... Э, на идею резать грушу и пошел делать диван. И, и пошел делать пироги. Думаю, замесюка я тесто. Думаю, замесюка я грушу вот эту, которая у меня висит, буду, это, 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 буду заниматься спортом, я не успеваю менять. Буду заниматься спортом. Вот. И потом, короче, позанимался я с этой грушей. Потом, когда позанимался, все-таки взял пилу и думаю, пойду я резать грушу. Начал резать грушу. Залез на дерево, резал грушу. И режу, я, смотрю, режу персик. Меняй. Смотрю, режу руку себе. Я смотрю, торт режу. Думаю, когда я успел пирог этот приготовить. И почему я режу его пилой? Ну да, да думаю, дорежу, дорезал пилой этот торт, съел и думаю, что-то я не сделал сегодня. Точно, грушу не дорезал. Короче, положил я этот пирог, взял пилу, помыл ее от торта и пошел резать грушу. Залез я на грушу и начал резать грушу. Значит, и начал... И начал... И закончил я резать грушу с одного раза. Дерево так Завалилась, думаю, ну все, пора делать поддончики. Пора делать диванчики с поддончиком. Я пришел, начал эти поддоны перекладывать с одного места на другое. Вот, переложил все, выбрал себе 4 поддона, беру один, поставил и начал окей. Беру один, беру один, Кинул его, беру, беру, кинул, второй кинул, третий кинул, э, четвертый кинул не, э, Четвертый поставил вот так, аккуратненько, смотрю, думаю, хороший такой поддончик, нормальный. Не, э, такой он, э, такой он, э, он что-то, какой-то он деревянный, думаю, да, и я взял его положил так и начал резать. Ну, короче, сделал я поддоны, все, хватит, конец истории. В этом видео никто не досмотрит никогда до конца. Спасибо за внимание. Хай, Хай Бог милует.